У Чернігові, незважаючи на негоду, відбулося справжнє свято футболу. Десна вдало завершила футбольний сезон. У неділі наші хлопці провели останній матч цього року. Гра із Івано-Франківським прикарпаттям закінчилася нічиєю. Таким чином, Десна провела шостий матч безпрограшної серії. Олексій Савченко подякував своїм футболістам за гру та влаштував для них свято. В цілому я доволен результатом. О, а... Мы через такие вещи нестандартные прошли сейчас в этом чемпионате. Но невзирая ни на что, невзирая на сарказм людей, которые, ну, наверное, негативно относятся к нашей футбольной команде, мы сделали тот результат, которым я сегодня доволен. Сами ж Десны результаты своей игры оцінить Тверезов. Кажуть, что в минулому сезоне игра всегда выходила в Адже команда постійно оновлювалась і на старті сезону була не зіграною. Благодари всі команди там вико, е, що нарешті вже закінчили сезон. Более низу, но старались понять. И слава богу, что так получилось. Ждем, что будет новый сезон, и я думаю, все будет хорошо. Сначала вроде бы не все так ладко слаживалось, но в дальнейшем все равно мы поняли друг друга. Начали э, понимать, и пошел результат. Дай бог, он ну в новом чемпионате будет э, ну, более, как сказать, ну наладится. Одна из главных засад успіху деснянців – досвід наставника та дружня атмосфера всередині колективу. Футболісти кажуть, що одних спортивних навичок мало. Чтобы каждого раза подкорректировать новые вершины, нужно понимать один одного и командуем командой. Если тренерский штат вместе с президентом как бы, захотят каких-то более высоких задач и сохранят эту команду, может усилиться пару человек, я думаю, нам по силу решать большие задачи во втором круге. Хочу поблагодарить еще болельщиков нашей команды. Они действительно преданные. Из них есть такие болельщики, которые выезжали просто на каждый выезд, где бы это ни было, в Крыму или на Западной Украине. Приезжают, болеют после каждой игры, подходят, благодаря. Спасибо им большое. Я думаю, без таких болельщиков нам, нам бы было действительно труднее. Головный тренер Десны Олександр Рябоколь, незважаючи на все взлеты и падения, минувший сезон оценивает позитивно. Каже, что из кризи команда выходила крок за кроком. Серьезно построяв в этом президент клубу. Під кінець сезону сезону Алексея Олексія Савченка та профессиональная работа тренера втивалась в серію перемог. Главную роль сыграла сплоченность коллектива, как футболистов, так и руководителей всех. Мы, несмотря на сложное время... Поняли, то що ми всі знаходимося в одной лодке, как ну, гребли всі в одну сторону. Також привітати футбольний клуб із завершенням сезону приїхали великі шанувальниці весни. Дівочі гурти Армія та Арктика добре відомі своєю любов'ю до чорнігівських футболістів подарували декілька пісень гостям та винуватцям свята. Між іншим, деснянці стали першими володарями Кубку Арктики з футболу. Ну, хочется пожелать такого очень крепкого командного духа, чтобы ребята безумно э, верили в себя. И мы знаем, что команда поменялась наполовину. Хочется, чтобы они, так сказать, э, нашли друг в друге товарищей, да, именно. В воля к победе у них была общая. И я думаю, что мастерства у них хватает, и нужно его умножить на безумную веру в себя и, и в свою победу.